А куда ехать-то? Там что, парни, не это? А где парни? А, мы вот едем по бронзе, да? Догонят, да? Я не умею так. Давай. Бля, я так не умею делать. Надо объезжать нахуй. Да. А, вот указатели были.
Куда? Направо, да, потом? Короче, читать указатели. Ого. Ай! Краса. Не делай, не торопись. Сейчас Да. не ебешься толкать. Немного раньше газа. Да, давай попробую. Да не. Вау!
слушай, соображаю. Оба. Первое падение. Лучше не падать, блядь. Вадик, стой! Бля, хера себе тут. Надо встать с мотоцикла и ехать стоя, бля. Вадик меня постоянно ждет, да? Вадик молодец. Вот, стрелочки. Бля, не понял, куда ехать. А вот куда, оказывается. Опа! Я думал наверх залететь. А потом понял, что дороги там нихуя нет. Нормально так, кстати. Еду, да? Давай, давай, давай. Оба. Вадик, туда? Руки уже забиваются. О. Опа. Главное не встать, как говорили. О. Пока еще просто свеженький. Руки не забиты, бля.
держу за руль, а ногами. Так красиво, конечно. Опа, под жопу, на. Опа. Опа, скользкий, блядь. Бля. Оба-на. Оба. Палец прищемил этим. Больно. Что, туда или туда? Вот она. Я поехал, да, потихоньку валить? Вот парней будет ждать или как? Красиво. Бля, это только начало трека получается. Гавадик тут отделил. Вадик! Бля, где этот золотой спуск, бля?
заработал, бля. О, нихуя. Оба. Оба. О, пеньки убрали, блядь. О, бля, объезд пошел. Валик там прыгает. Блин, грязь. Сейчас мокрые камни будут. Это, наверное, жесть. Тут грязненько. О! Ага. Опа. Ну там вперед только. Суету нагоняем опять. Оба. Раньше было как-то по суше, бля.